Всем привет! С вами я, Глуб Кейти! И сегодня есть мой, Мои... Мои первые, наверное, такие... Все-таки все -таки первый холл на моем канале. Это холл для... Все как-то скраб... покупки к для декора. И так дальше. Слушай, приступим. О, о, так лучше. Первая моя покупка была... Это была скраб-бумага. У меня пока что только три листа. Еще немного покупала. Первая, я была это двухсторонняя была Влюбленные сердца 4 на двусторонние. С одной стороны такие сердечки, кружочки, рамочки. Две, два вида рамочек. С другой стороны просто она зелененькая в точечку. А второе, второе, вторая бумага, с четыре вот таких обычных рамочки и три рамочки с разными узорчиками. Видите, они очень прикольные, и мне они очень нравятся. Я уверена, что я их буду где-то использовать. Так. И последнее, это лавандовые мечты. А, это была любовная история 4. А это лавандовые мечты. И вся эта бумага, вот это от Роза Талант, это от Роза Стар, и это от Роза Талант. То есть набирайте и все. Лавандовые мечты 6, она зелененькая и цветочки. Цветочки там точечки есть. Дальше у меня есть очень много ленточек, сейчас я их, я их покажу. Ну, тут у меня не только ленточки, тут и бантики разные есть где-то. Да. Первый, первый бантик, Первый это бантик такой блестящий. Самый обычный блестящий бантик. Так, а дальше это идут э, вот такие вот бантики маленькие, синенькие, беленькие и два зелененьких. Такие два зеленых бантика. Да, мне очень не понравились. Это были вообще резинки, где я оборвала резинки. И поставила. Дальше это была такая вот как бы, как бы, как бы как бы сказать, такая вот ленточка с вот такими вот штучками. Они очень прикольненькие. Мне они очень-очень-очень очень сильно -очень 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 нравятся. У меня такие две, одна длинная, это маленькая. Короче. Я может, буду украшать эту коробочку, я сейчас... Вот, я ее буду украшать. Да. И следующая это такая кружаная лента, которую я хочу использовать, ну, сделать под чакер. Джокер, Джокер. Пишите мне, пожалуйста, в комментариях, как правильно, Джокер или Джокер. Потому что кто-то называет Джокер, кто-то называет Джокер. И мне надо определиться, как правильно, Джокер и Джокер. Вы запомнили? Джокер или чокер. Я договорилась с вами. Так. Дальше это блестящая ленточка. У меня их тоже три. Одна длинная и две маленьких. Вот, да, две маленьких. Одна длинная, вторая и две маленькие. Да, две маленькие. Не одинаковые. Они одинаковые. И маленькие. Дальше идет такая черная ленточка. Сверху вот, темно-черная, это а, резинка. Дальше идет ленточка, а поднизу ленточка с блестящей такой, видите, божорчиком внизу, блестящим. Очень мне понравилось, да, она тоже очень прикольная, но пока что у меня такая одна Дальше это была декоративная лента такая, она фиолетовенькая, рюшечка такая. Если провести, то пальто... Да. Она беленькая и в точ... с точечками, и с цветочками. Очень тоже мне она очень понравилась. И след... последние ленточки. Ленточки это, были... это уже ткани. Кусочки ткани желтые и такие зелененькие Желтенькие зелененькие. Я буду, как будто вы их варить, рисовать там на них что-то и вырезать и клеить скобку. такая закинуть, есть. Дальше идут клеющие ленточки. Ну, или ленточки, я так сказала, бумажки. Тоже у них сзади буду что-то рисовать. Сзади, и вырезать потом. Это желтые. Они так тут сейчас соединяются. И можно попробовать и как-то склеить, поклеить, наклеить так, чтобы было это с ним. можно просто так клеить, чтобы была желтенькая. Желтенькая у меня есть, их вот такой кусочек, вот такой кусочек, дальше вот такой кусочек, и вот такой маленький есть У меня три больших, и один маленький. Один маленький. И дальше это красная, такая же, сзади тоже, видите, можно это так же само отклеить. Сейчас, подождите, секундочку, вот, наконец-то, отклеить. та дам, -та -дам. И приклеить, нарисовать и приклеить. Mm -hmm. Это очень громко. Дальше у меня лежат свечи с ароматом вишневого пирога, это аромат свечки у меня тут лежат, для красоты. Дальше у меня идут вот такой кулечек, мешочек э, с числами. И числа мне надо будет для, для того, чтобы я клеила их, когда буду заполнять страничку в скраббуке. Да, в скетчбуке. И еще мне ну Джокер э, или Джокер и Скрабук или Скетчбук. Потому что даже не знаю. Тут э, есть э, штрих-коды. Э, это чисто коды. Дальше есть тоже пуговичек очень много. Дальше есть такой там цыпленочек где-то завалялся. Там цыпленочек есть. И эти числа. Следующая самая незабываемая моя покупка из магазина Носорог. Это была, были стикеры эмоджи. Это вот такие стикеры. Вот видите, очень тоже прикольно, мне понравилось. можно как будто, знаете, это напис... написать, что-то. И тут, здесь написано, как, какая-то ручка, там секрет. И наклеить. И кто там э, будешь листать, и там свои секретики будешь читать, знаешь? Да. Э, таких тут их вроде 50 штук. И такие вот с поцелуйчиком тоже. А ну их 100 штук. Так. Да. Следующие, это тут просто валяется какой-то браслетик. Из резинчика. Уже не нужный. Дальше валяется очень-очень-очень много вау исок Закрепленные всякими закрепками. Дальше это тоже покупка из носорога. Это была такая закладочка. Да. Следующее это наклейки. Ну, наклейки я вам не буду просто открывать, я вам расскажу, какие они наклейки. Э -э видите, первые это вот такие блестящие. Вторые это вот, видите, вот эти зелененькие внутри. Под, под блестящими внутри зелененькие. И третье это, вот, видите, такие ловые и разные цветочки. Да, вот, тоже очень много и прикольные. Следующие это стикеры, такие вот маленькие. Да, дальше это идут вот такие листочки. И идут ручки. По поводу ручек я вам сейчас расскажу. Меня спрашивали уже. То есть я, когда их двор выносила, эти ручки, мы не рисовали, я выносила, и мне, меня все спрашивали, эти ручки пишут синими цветами все, Или каждая своим цветом Эти ручки пишут каждый своим цветом Вот так вот просто Для ведома говорю Подождите секундочку О. И То есть коричневая и коричневая э, Оранжевая и оранжевая розовая, Желтая желтая и розовая розовая Сейчас покажу и, может, просто мне будет неудобно. Кстати, у меня тут уже есть. расписано Давайте я вам эти покажу. Если вы мне поверите. Надеюсь, вы мне поверите. Надеюсь. Вот желтая ручка. Вот, вот, вот. Вот желтая. даши розовая ручка. Оранжевая и коричневая ручка. Не вот, видите. У меня весь листочек я просто переделаю видео. Да, так что такие ручки уже не очень мне понравились. Дальше у меня есть билет с Польши. Да, из пещер свиных. Да. Когда мы ходили в Польше в пещеры. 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 Э, не обычные, а пещеры. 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 Соленые пещеры. Печеры. Печеры. пещеры. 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 Неважно. Э, билетик. Да. Очень прикольно. Там мне очень понравилось. Я когда буду делать страничку с краубокингом по своей путешествии, про свои путешествия, я распечатаю пару фотографии, вырежу там и вклею этот билетик обязательно дальше у меня идут вот такие огромные красные круги, их тут 9 штук ободок у них сначала красный, потом белый потом внутри они такого светло-розового цвета и молочным нарисованы разные узорчики из 9 штук я может пару штучек разыграю на конкурсе Конкурс у меня будет проходить на странице э, на официальной группе, но еще не скоро, где-то в конце в конце месяца, где-то так. <клёх> Подождите. <клёх> <клёх> так, идем дальше. Дальше у меня было, скажу сразу, два паспорта моих у нас просто новые паспорты выдавали желтенькие учительский. А это прома. Это прамо паспорт. Это Оли паспорт. О, оли паспорт. Так он называется оли паспорт. Это тоже оли паспорт. А это два у меня Оли паспорта. Один мой, это мой, а это мои подруги. Просто, э, обещала зайти, за ним но никак не можете. Да. Дальше я вырезал У меня есть какие-то фалетки Первая такая маска, это обычная маска, а вторая это такой голубь мира, я его называю так. Да. Ну что ж, дальше идут у меня зошиты. тетрадки, Титра тетрадки, тетрадки. Тетрадки, но они уже кончены. То есть это только обложки с тетрадок. Я буду их вырезать, например, сюда, например, солнышко, бабочки, там еще что-то, зайчика и писать и там подписывать, что-то писать, да. Они, я выбрала самые красивые те, что самым больше мне понравились и Это такая зайчика, я вот так... Это такая зайчика, тут таблица умножения, такая дальше с девочками, да, дальше такая с олененком и с кружкой. Четвертая детка зелененькая с деревьями и с кошечкой. И последняя это тоже с девочками Очень <г upright> Очень понравились. Они мне очень понравились. <г sausage> <г complications> Извиняюсь, если что. Так, подождите, подождите, подождите. А, все. Дальше у меня лежат листы из календаря, потому что я буду из них вырезать числа и вставлять, клеить в блок. Эта тема этого у нас уже была. Ну, я вроде вам все показала. Да, все, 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 показала. Я вам показала, показала. Да, я вам уже все показала. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Не забывайте улыбаться, стать счастливыми и позитивными. Любите себя, любите друзей, любите жизнь. И знаете, я вас очень сильно всех люблю. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал. Всем пока!